Озвучивай меня, фарфоровое небо, а я день ото дня прошу не только хлеба, не столько пустоты, сколь вечности надзвездной. Наверное, это ты, мой стих во тьме, бесслезный, пронзаешь стуком дня и вздохами, что полночь плодит. Моя родня, наверное, не запомнишь, как падают окрест стихи, что леньше пуха и кажется тихи. Грехи и та старуха, что, несомненно, ждет с косою, но вплетая в нее своих забот, ту прядь меня, скликая.